Уважаемый господин министр, друзья, мы рады вас приветствовать в Москве. Это ваш первый визит в нашу столицу, господин министр, и мы рассчитываем, что он будет успешным в профессиональном плане и что вы сможете насладиться российской столицей в личном качестве. Monsieur le ministre, bonjour, je suis très content de vous saluer ainsi que vos amis à Moscou. Je sais que c'est votre première visite dans notre capitale, Moscou, et j'espère que cette visite sera un véritable succès sur le plan professionnel et que vous pourrez aussi le profiter pour pouvoir regarder Moscou. У нас хорошая возможность рассмотреть весь комплекс наших отношений. Они активно развиваются и в торгово-экономической, в гуманитарной, в образовательной сферах. Monsieur le ministre, nous avons beaucoup de possibilités dans notre complexe de nos relations et il se développe d'une manière très active dans plusieurs volets, le volet du commerce, de l'économie, le volet humanitaire ainsi que le volet de l'éducation. Есть хорошие перспективы и рассчитываем, что ваш визит, беседы в МИДе, в других наших структурах позволят эти перспективы определить более четко. Et nous avons de très belles perspectives et j'espère que cette visite, que vos contacts avec nous permettra de concrétiser encore en plus ces perspectives. И у нас очень хорошая возможность сегодня также подробно обсудить наше взаимодействие на международной арене. Мы самым тесным образом координируем наши подходы к ключевым проблемам, обсуждаемым в ООН и в других международных организациях. И особенно для нас будет ценно послушать ваши оценки положения дел с урегулированием конфликтов на африканском континенте. Et Monsieur le ministre, aujourd'hui nous avons de belles occasions pour débattre en détail tout le complexe de nos relations et surtout de concerter nos approches sur la plateforme de l'ONU et dans d'autres organisations internationales. Et pour moi, ce serait très intéressant de savoir vos appréciations de savoir vos opinions sur les conflits, le règlement des conflits sur le continent africain. Так что предвкушаю полезный разговор, заинтересованный разговор. Еще раз добро пожаловать. Donc j'espère que notre conversation sera très utile et encore une fois bienvenue à Moscou. Excellence, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, l'honneur me choisit de prime abord de vous présenter au nom de ma délégation les salutations cordiales et fraternelles du peuple burundais au peuple russe. Ваше Превосходительство, господин министр иностранных дел, в первую очередь позвольте мне от моего имени выразить братские и самые сердечные пожелания и приветствия от народа Бурунди. Je tiens aussi à vous présenter les salutations de Son Excellence Pierre Nkurunziza, président de la République du Burundi. И также я бы хотела передать искренние приветствия от нашего президента, его превосходительства Пьера Нкурунзиза. Il m'a demandé aussi de vous demander de donner ces salutations à son homologue, le président de la Fédération de Russie, Владимир Путин. И также наш президент Пьер Нкурунзиза попросил меня передать через вас его наилучшие пожелания его превосходительству Владимиру Путину, президенту Российской Федерации. Je voudrais ensuite exprimer ma profonde gratitude au gouvernement et au peuple russe pour l'invitation qui m'a été adressée pour effectuer cette visite de travail dans votre grand et beau pays. И также я бы хотела поблагодарить вас, сказать большое спасибо за то, что вы предоставили нам возможность, отправили нам приглашение посетить вашу прекрасную, красивую столицу. Comme vous l'avez souligné, c'est la première fois que je viens ici en Russie. И как вы действительно правильно подчеркнули, я первый раз приезжаю с визитом в Россию. Mais je sais qu'il y a pas mal d'officiels burundais qui ont visité ce pays, ce qui témoigne qu'il y a de bonnes relations entre la République du Burundi et la Fédération de Russie. Но я также знаю, что многие мои коллеги уже приезжали с официальным визитом в Россию, и это свидетельствует о хорошем состоянии и развитии наших отношений. Excellence, Monsieur le ministre, je ne peux pas trop dire en ce qui concerne les relations entre le Burundi et la Fédération de Russie parce que ce qui se fait à travers différentes actions
témoigne que nous avons des relations les plus profondes. Господин министр, я, наверное, много не скажу по поводу наших отношений, но точно знаю, что эти отношения носят очень глубокий характер.